Війна війною, а обід за розкладом. Життя продовжується. В студії громадського ніхто інший, як Євген Ройтман, художник, поет. Та й взагалі людина від Бога. Добрий день. Добрий день. Дякую, що прийшли, Євгене. Я заско... я людина 19 століття, заскочений, заскочений художнім життям Києва початку до... 20-го століття. І спеціально тим неймовірним вибухом, який тут здався під час революції. Я знаю, що ви знаєте. Я хочу просто похилюватися і своїми якимось самими своїми якимись знаннями. І у мене склалося таке враження, що такі всесвітнє значення катаклізми, а ми переживаємо, на мій погляд, саме такий катаклізм, вони в якийсь дивний спосіб відкривають у тих, хто вміє малювати, чути, писати, дихати, писати музику, якісь чакри зв'язують їх з Богом, і наслідком того якийсь неймовірний вибух художніх шедеврів. А яке ваше враження про це? Ну, мені було бачите це, як можна сказати? — это, это, это вы говорите о том, что выбух какой-то uh -huh. произошел, так? А художник, он же не чувствует этого выбуха, он uh -huh. просто рисует. Uh -huh. Понимаете ли? А оно само собой потом получается. Или это взрыв, или это не взрыв. Вот. И поэтому ответить на этот вопрос «А как я чувствую?» — я рисую. Вот и все. Uh -huh. И поэтому не могу я сказать, что там я рисую специально какую-то новую uh -huh. конструкцию, новую uh -huh. культуру. Нет. Получится – очень хорошо. Не получится – ну что ж, на это двусторонку. Поймайте, только я знаю одно, что вот с этим моментом меня, особенно когда Путин захватил Крым, вот, тут вот с этого момента что-то у меня перевернулось. Просто перевернулся душа. Просто перев... То есть все то, длинная культура, которую я знаю с древнего Греции, допустим, взять, она вдруг исчезла. То есть на нее началось наступление. Она начала исчезать. Исчезает не только, ну, то есть исчезает, ее хотят уничтожить. Не только там Шевченко, Ивана Франко, то есть украинскую культуру, допустим, Бощукистова, вот, mm -hmm. взрыв и всех. Не только это, но и уничтожает и Толстого, и Лермонтова, и Пушкина. Путин уничтожает. Mm -hmm. Уничтожает Шекспира, еврейскую, европейскую культуру. Уничтожает все то, что мы с вами, вот вы тоже жили в мое же время, все то, что да, мы... Да, я еще живой. Да, я но. тоже. Мы накопили то, что мы, с чем мы жили. И вот это вот э, такое ложное, несправедливое поступки, которые потом еще лгут в лицо, mm -hmm. оно просто меня... Не знаю, я не знаю, що робити. Я, в этом да, дуане, я сам ли? не знаю, що робити, тому вчиняю по совісті. Да, я, я, так, я так завжди я говорю ж не тільки з вами, як з митцем, і, ну, і да. ви не єдиний художник, з яким я мав честь говорити цими днями, тижнями, місяцями. З літераторами, з музикантами, всі в один ну, поетами, всі в один голос кажуть. Ми не, не можемо писати, не можемо творити. Ми всі увійшли в цей, в цей контур війни. Да. Да, можливо, треба вийти з нього, якщо так, як це зробити? Хоч на час якийсь. Ну, знаєте, що потрібно просто. Понимати, я, не, я не знаю, що таке вдохновлення, допустимо, чи що таке творчество, що від Бога, чи що. Я знаю одне. Якщо ти хочеш щось робити, треба садитися за стол або угу. за мольберт і рисувати. Угу. Вот це є виход. Uh -huh. Просто рисовать. Uh -huh. Понимаете ли? Это и есть выход. Да, у тебя это даже ты как бы не подсознание все это вбиваешь в войну, чтобы uh -huh. она там жила, как по Фрейду, подсознательно, а чтобы эта война выплюнулась на, в рисунок, и чтобы uh -huh. ты мог опять что-то перевернуть, что-то сделать. Uh -huh. А о чем рисунки... Книга Торы, я вот ее покажу сюда, если можно, вот такая книжка. Это, это, ну Тора, это же Старый Завет, так вот. Да, дякую, да, да. да. я, что, я да. читаю книгу без, Ева... без Евангелия. Да, я как раз читаю теперь книгу Брэйши, да. Да да да. Да, да, да. да, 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 без да. Евангелия. И я как раз учился, я ходил в синагогу и молился, угу. и мне преподавали, а там у евреев каждую неделю, допустим, идет глава Торы, глава поэтому там... Да, где... 54. Да, 56 даже. 56, да, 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 да. И поэтому, и мне каждый раз просили, допустим, на, для газеты, у них там какая-то газета, что-то нарисовать из главы угу. Тора. И когда они мне говорили, нарисуй, допустим, как Моисей, ну, как Моисей, э, разбивает тельца, я думал, господи, как это нарисовать? Это же невероятно что-то. А я как раз обладал компьютером и мышкой начал рисовать. Мышкой. на да. На Paintbrush. А они говорят, а да вот ты рисуешь. Ты художник, а что тебе? Они mm -hmm. не понимали, что это всемирная какая-то штуковина. Вот это не понимали. Но я садился. Да, я садился. как вы говорите, что нет война, надо садиться и рисовать. Mm -hmm. Тебе говорят война, а ты садишься mm -hmm. и рисуешь. Mm -hmm. И я садился и я нарисовал около 100 таких э, замечательных, мне кажется, рисунков. Вот. И по всем этим главам mm -hmm. <laughs> постарался. За, за что Моисей не любил евреев? Но они были рабами и не хотели из рабства выходить. Я целком серьезно пытаюсь. Я тоже серьезно не угу. Он не поэтому, может быть, и не любил евреев. То есть он э, не любил, потому что они были рабами и поэтому и не хотели стать свободными. Ну как и сейчас. Вот сейчас эти все там в Донецке, они не хотят быть свободными. За что их любить? Если там даже есть украинцы, русские, евреи, которые, наверное, не хотят быть свободными. За что? А он их... А он их ведет. Он говорит, есть такое, Бог меня ведет. Есть же такое вот свобода. Есть. Ну, это не он говорил да, да, он был, да, он был да, да, Но да. он чувствовал это. И поэтому он, конечно, мог и ненавидеть. А почему нет? Свой народ, свой народ можно ненавидеть. Вот чужой нельзя. А кого любит или ненавидит еврей украинский Ройтман? Я всех люблю. Или украинский, или еврейский украинец, я уже не знаю. Нет, мне сейчас говорят, говорят, а кто ты по национальности? Я смешно говорю, знаете, Ройтман фамилия самая украинская. Самая такая украинская фамилия. Я все люблю. И просто во всех, каждой нации, в каждом народе существуют великолепные сказки, великолепные стихотворения, великолепная живопись. Ну, понимаете ли, отовсюду надо. Ну, конечно же, я живу здесь, на Украине, допустим, я внимательно читал Украинскую литературу. То есть я не мог себе это не позволить. Вот. Хотя ну, у нас... Тим не журится, украинцы себе позволяют не знать украинскую литературу. Якого Какого еврея не запытай, все читал, все знает. Да, да, конечно же. Вот да. Я, я же знаю Плужника, допустим. Никто да. же не знает из украинцев Плужника. Да, меня никто. Один, принаймнее. Ну, один, да. Но некоторых спрашиваю, что стоит такие. Я даже Юрия Клена знаю. Да, да. Ну, так что ж. Я не знаю. Тут очень сложно, конечно же, так вот жить. Но я никогда не ощущал, что я там... Меня не любят или что-то. Со всеми я был. Коли ходив в контакт, всі розуміли ага. мене і любили і я, Я вот, на який би хотів пласт тепер вирулити, якщо це можливо. Мене тут один мудрий чоловік сказав, і це я буду до домогостання подиху, це пам'ятати. Він сказав: Ми українці всіх національностей і розповідань. І він це аргументував тим, що кров кров небесної сотні, їх життя, воно як сказав цей чоловік, обнулило ситуацію. Та угу. ми перестали ділитися, ми залишаємося тим, ким ми є Не, да. росіянами, білорусами, вірмен. Мені і так далі, але ми вийшли на якийсь і етнічними підкреслюю, українцями в хорошому сенсі цього слова. Але ми вийшли на якийсь метарівень, коли слово українське у нас перестало мати етнічний. Да, характер, Тільки да. ви це відчуваєте? А якщо так, то як цей етнічний момент, чи відсутність цього етнічного моменту ну, може перелитися в художню творчість? Почти, тому що тоді, тоді я можу рисувати українське по-настоящему розумієте? понимаєте mm -hmm. ли? Не робити, а настояще. Тобто я хочу участвовать в стрибительстве української культури. Как еврей, допустим, да. Но я уже хочу себя нивелировать в этом плане. И чтобы мне никто не сказал, а вот это вот еврей, а что ты там лезешь в украинскую культуру? Ну, Фалик Абрамович Пинхас, возьмем да. одного и его, да, это человек, который буквально создал. Ну, не только он, конечно, но приложился, или там Семен Цедельковский и так далее. И мы имеем легион, я не хочу никого обидеть, которые были реальными, когда все побежали делать деньги, они а побежали делать украинскую культуру. Да. Они да. Ее нужно, в, колосс... в огромной мере это сделали, да, это, это святая правда. Потому что культура, она, как мне кажется, она вообще вне этнична, она вообще вне национальна. Она, да. она да. может иметь национальный мотив, да, да. Мотив, да, да. но она, там, и Иван и Маричка, да, те да. незабутых предков, это же да. Вечная тема, вечно да, тема. Драма, скидки И кто да. зарубил, да? Да, и кто зарубил. Кто зарубил, Врача. да. Вот. Поэтому это все это интересно. Конечно, это интересные вопросы. Я, я, ну, я так напрямую, как вы мне задаете, не задаю себе этот вопрос. Mm -hmm. вот. А что делать? Да? Это вечный вопрос в этом случае. Страдать, наверное. Страдать, наверное. Болеть за это. Переживать, понимаете ли. И создавать тогда вот что-то, что ты не понимаешь. Ну, как можно создать, допустим, смерть на Майдане людей, которые погибли? Ну, это невозможно мне как-то создать. И вообще это невозможно. У меня такое чувство, что это, ну, как сказать, это как, как я, я, например, никогда не, не рисовал Холокост. Не могу я этого mm -hmm. делать. Это для меня таба. Mm -hmm. Потому что это смерть людей. Mm -hmm. Другое дело отношения. Почему вдруг это произошло? Uh -huh. Почему вдруг это возникло в вот другой день? То есть характер, то есть вот это вот событие, что, как у Шекспира есть вот это вот вдруг, почему происходит убийство? Uh -huh. Это да, это можно вдруг изобразить, uh -huh. но э, напрямую говорить об этом. Uh -huh. Я, наверное, говорю, как, как вот это, ну 100 человек, Господи ты, Боже, мой, ну как можно об этом... Ну, пісати, ну говорити, стихи стихісичні більше того, я скажу, що це треба робити. Зараз ми повернемось до цієї теми. Я маю дві блискавки людям сказати. Росія звернулася до сепаратистів в Україні перенести референдум з 11 травня на пізніший термін, аби Цитую створити для нього умови. Про це Путін заявив після зустрічі з головою Організації з безпеки та співробітництва Європи, президентом Швейцарії, Дід'є Буркхальтером. Це повідомлення і Тартас. Також Путін сказав. Цитую, заплановані в Києві президентські вибори сам по собі рух в правильному напрямку. Але ці вибори нічого не вирішать, якщо всі громадяни України не будуть розуміти, як будуть гарантовані їх права. Ну, що правда, то не гріх, я скажу. Треба тільки забрати російських окупантів з території України. Ми вже якось тут собі розберемося. Ну і майже синхронно із з Путіним, голова ЦВК так званої Донецької республіки. Я скоро вже знаєте, вже не буду в своєму селі, зроблю ЦВК на своєму місці, буду обирати. Раду безпеки ООН. Значит, голова цієї ЦВК, прости мені, Господи, Роман Лягин, заявил, пока не получал инструкции о переносе даты референдума, но допускает такую возможность в случае поступления соответствующего указания от руководства Донецкой Народной Республики. Ну, молодец такой, законопослушный. Вот это клоуна даже, что это? Это сюрреализм какой-то, это даже непонятно. Куда Франц Кавка, это процесс Да-да-да, Кавка, это вот что такое Кавка, понимаете, люди превратились в каких-то тараканов, и давай создавать какую-то ну, все, не знаю, что еще. Какие-то правила создавать, таракани, понимаете ли? И чтобы мы жили по этим правилам. Ну, Кавка, самый настоящий, понимаете ли? Это удивительно, я не знаю, что это такое. Ну, ну безграмотные, не умеющие ничего делать. Ну, как писал Хам, Пришли хам. Угу. Просто пришли хам. И вернемся к теме Шоу, если можно, да, то есть все Холокоста. Это, конечно, трагедия неописуемая. Тут э, да. говорить тут нечего. Я не знаю, как это объясняют. Э... Єврейські ну, родини, так да? Да. як це обіцяють, взагалі можна обяснити. Але для мене, як для гражданина, совершенно очевидно, що трагедии, да, не совершенно невимовної, я не знаю, як по російськи це сказати, стало те, що євреї по цілому світу зрозуміли абсолютно цінність своєї держави. Я не хочу там, да. в внутрішньої зовнішній політиці Ізраїля, але. Це абсолютно цінність, бо тільки всередині своєї держави ти можеш розвинутися безперешкодно yeah, yeah. і в соціальному, етнічному, релігійному, там, і, і, і так далі, гендерному ракурсі аспекти. Чи таке відбулося? Чи, чи в цьому сенсі, з вашої точки зору, гібель цих людей жахлива і на Майдані, і в Одесі, і в інших містах, в тому числі як і не дивно, тих, хто стояв із того боку, no, yeah, да. чи вона It's стала таким майкро… Да. Холокостом для нас в сенсе наследки. Конечно да. же стало. Вы знаете ли, вот я так всем говорю всегда, что вот, например, в Чехословакии, в Чехии, угу. немецкий язык был. Но, всегда. факт.

Люди будуть буде відток на українську. Да, це такий парадокс. У нас, між іншим, незалежну українську державу э, створила ГКЧП, а да. українську політичну націю Янукович Єна? з Путіна да. багато Я, хто говорить. Да, э, це, це, це парадокс і, да, парадокс. Ще, один, ще одна важлива інформація. Організація з безпеки та співробітництва в Європі в найближчі години підкреслюють. Запропоную учасникам. Богосторонніх перемовин у Женеві з врегулювання кризи в Україні так звану ж дорожню карту роботи в цьому напрямку. Це президент Швейцарії, дідє Бургхельтер заявив. Він повідомив у дорожній карті. Запропоновано припинення вогню, деескалація напруженості, налагодження діалогу. Между сторонами и выборы. Евгений, вы думаете, это позитивно, Как бы вы это оценили? Придете, да некак, некак вашей... игра, мне кажется, это какая-то игра. И Путин это разыгрывает блестяще, лучше, чем эти все западные люди. Он просто их обманывает, да и все. Это игра. Эх, ты, как сказал да. герой Ведомов, и дурил, как автонная. Да, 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 да. да, это игра. Выполнении... Это, они, они умеют так играть всегда. Господи, у него есть желание, но ну, получится у него, я не знаю, конечно же, я, хочется, чтобы не получилось, хочется ему всех. У кого? У Путина. Ага. Вот, хочется ему Кто всех. Кто будет? Может, уже, може ой, Боже, пятая година уже. Кто может стать таким себе Моисеем для украинцев я А Ароном. вот это вот я тоже думал, когда а вот, вот я подумал, нет, да, подумать. а вот я не вижу пока что, даже Наполеоном может быть стать, знаете ли, вот, не только Моисеем, но Наполеоном стать. Mm -hmm. Конечно, в итоге, чтобы эта революция закончилась, во Франции, стал Наполеоном. Mm -hmm же нормально. Вот. К нему, конечно же, русские относятся плохо, но, в принципе, вот я, вы знаете, такой Панасенков есть прекрасная история, который пишет 2012 -го года, очень интересно, почитайте, вот, который просто опровергает эту Отечественную войну. Говорит, это не Отечественная война, это Александр воевал с Наполеоном, а не Наполеон с Александром. Потому что Александр был, как бы сказать, он был меньше вартости. Он себя чувствовал, знаете ли. И сейчас и Путин так себя чувствует. Вот. Это ж... Человек, ну просто не, не великий, он маленький, и вот он хочет этот маленький человек заводить всем мир. Да. Вот и все. Вот. А Наполеон нет, Наполеон. Кто? А, а кто, может быть, я не знаю, я пока не вижу здесь фигуры такой. Она должна проявиться не от нашего ума и от наших размышлений, ну, от она нашей... должна выйти, да. просто выскочить. Боже Иллу, да. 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 И да. это не, не знаю как, я не могу определить. Ну, Александр Сергеевич, который Пушкин, конечно, да, да. он это в году, наверное, 30-м он об этом написал совершенно точно. Но дружбы нету, что и между нами все предрассудки из себя мы почитаем всех нулями, а единицами себя. себя мы да. все глядим да. в Наполеоны, двуногих тварей миллионы, для нас орудие одно. Нам чувство глупое Смешно, это совершенно психологически, как для меня, это, это психологический э, да, портрет да, да. Владимира Владимировича Путина, да. для которого мы никто. А уж жиды вот эти, вот это, это, тем более. это же отдельная тема. С этим тем более поним... жида да. вот это же. Как да, вот, не да не более того, у них там что внутри там кобзоны, все подписывают ура, да. и не понимают о том, что он потом их. Каксталін. І... Да? <клес> ну, значить, бачите, ми і тут <клес> з вами зійшли. Дякую, Євгене, що прийшли да. до нас. Євген Ройтман, художник, я би сказав і мислитель, якщо це вас не образить. Да, нет. Український єврей, єврейський українець, да попросту художник та да. поет своєї справи був гостем домашнього. Заходьте на чайок, будемо раді завжди вас бачити.